11 июля, очередная суббота, очередная сводка с Русланом Левиевым. Ну что, фронтовая часть у нас сегодня супер короткая. Единственное, что тут стоит обсудить, это, конечно, заявление Путина. Якобы Константиновка полностью захвачена. Вот тут у нас консенсус даже с Z-блогерами, что это заявление в кредит, что за Константиновку еще воевать и воевать. Понятно, что это заявление было привязано к двум событиям. Первое – День независимости США. Причем не просто какой-то еще одно день рождения, а красивая круглая дата – 250 лет. Сразу было понятно, что будет телефонный разговор между Трампом и Путиным, в котором надо будет передать поздравления. А раз так, то почему бы одновременно и не похвастаться новыми военными успехами? Снова убедить Трампа, что у Кремля все хорошо. Так что ты давай-ка там надави на Европу и Зеленского, а то что они это самое? Второе событие – это саммит НАТО в Анкаре, который прошел в эти вторник-среду, на котором присутствовал и президент Украины Владимир Зеленский. Нужно было сыграть на опережение, ведь Украина опять расскажет американскому президенту, что у нее инициатива, дела идут успешно, так что потенциально возможно скорое завершение войны. Хоть российская Минобороны и показала флаговтыки в разных частях города Константиновка, делать из этих кадров выводы о контроле над определенными районами города слишком преждевременно. С другой стороны, это российское заявление не так уж прям астрономически сильно обгоняет реальную обстановку. Напомню, что многие аналитики предсказывают, что Константиновка в большей своей части будет захвачена до середины лета. В остальном на фронте полный тупик. От сухопутной войны я уже не жду каких-то кардинальных перемен, переломов, прорывов. Захват Константиновки в контексте фронта принципиально ничего не меняет. Путин и Песков в последние дни любят повторять, что в ответ на украинские удары беспилотниками Россия будет увеличивать буферную зону. Но я тут готов поднимать свою табличку «А чем?». Источники разных изданий вангуют, что грядет какая-то эскалация. Но я считаю, что эскалация возможна только не на фронте. Многие, в том числе часть моих коллег по команде CIT, со мной не согласны, говоря, что также возможна эскалация в форме мобилизации после выборов. И не обязательно массовой, а, например, как я и говорил ранее, по чуть-чуть каждый месяц. Но это будет странная эскалация тогда. Тогда это будет эскалация для российского общества. Именно ему станет хуже, а не фронту. Потому что когда я с вами обсуждаю возможную мобилизацию, я каждый раз говорю, что она позволит улучшить и стабилизировать ситуацию на линии фронта, в том числе провести ротацию и вывести кого-то на пополнение. Это не приведет к эскалации в форме резкого продвижения куда-нибудь на Краматорск. Для нас, военных аналитиков, будет видно, что это даст заметный положительный эффект для армии России. Но для прессы и общества – нет. Екатерина Шульман похожим образом говорит про мобилизацию 2022 года. Вот, смотрите, провели ведь массовую мобилизацию, а никаким военным победам это не привело. Хотя в действительности та мобилизация очень помогла российской армии и спасла ее. Часть свежемобилизованных людей, как пушечное мясо, сразу же отправляли в Харьковскую область. Срочно затыкать образовавшиеся дыры на передовой. Срочно останавливать бегство российской армии. Так что нет, анонсировать эскалацию и реализовать ее в форме какой-нибудь мобилизации – это будет замах на рубль, а удар на копейку. Потому что это не приведет к видимым изменениям по фронту. Поэтому даже после таких анонсов лично я по-прежнему не ожидаю мобилизации. Даже после выборов, даже в формате по чуть-чуть каждый месяц. Тогда какой может быть эта эскалация? В 100-й раз применять орешник? Бессмысленно. Это уже даже не смешно становится. Я не вижу других вариантов, кроме как еще больше усиливать воздушную кампанию, обстрелы и делать их более массовыми и кровавыми. Это и так происходит, такое усиление, тем более что летом их масштаб всегда расширяется. Но сейчас проблема обстоит особенно остро. Это признает и Владимир Зеленский. Он, с одной стороны, говорит, что исход войны решит битва в небе. И когда на Москву полетит 1000 беспилотников, то якобы советники Путина начнут уговаривать его переехать за Урал. С другой стороны, он же отмечает, что у самой Украины есть критическая уязвимость, и она связана с баллистическими ракетами России. Я не знаю, что там будет в сводке воздушных сил Украины за 11 июля, потому что на самом деле мы записываем это видео еще в пятницу. Но по состоянию на пятницу, 10 июля, был всего один день в этом месяце, когда украинская противовоздушная оборона перехватывала часть российских баллистических ракет. Это было 2 июля, когда Россия запустила 24 баллистические ракеты, то ли комплекса «Искандер», то ли комплекса С-400, и еще 4 ракеты «Циркон». Итого 28 баллистических ракет за 2 июля. В тот день ВСУ смогли перехватить только 4 баллистические ракеты.
Россия также запускала баллистические ракеты по Украине 1, 4, 6, 8 и 9 июля. И вот в эти дни ни одна баллистическая ракета перехвачена не была. Многие из российских баллистических ракет прилетают по жилым районам. Поэтому вы в последний месяц часто видите эти страшные кадры с многоэтажками в Киеве, в которых зияют огромные дыры от обрушений перекрытий и целых подъездов. Количество погибших измеряется десятками. Я уже много раз отвечал на вопрос, бьет ли Россия специально по жилым домам. Поэтому в этот раз можно даже процитировать Дмитрия Медведева, который еще в середине июня прямо и публично заявил: никаких правил ведения войны в отношении Киева больше нет и быть не может. Я расцениваю это как прямое признание в системной практике совершения военных преступлений. За удары по НПЗ Россия отвечает ударами по мирным украинцам. Кто-то из вас скажет, даже цитируя меня, мол, погоди, ты же сам говорил, что есть похожая практика ударов по мирным людям в приграничных регионах России, что мирные россияне также погибают. Верно, но Кремлю, Путину, на это наплевать. А вот когда по всей стране очереди на заправках и в Москве куча видеороликов с горящей капотней, вот тогда это уже больно и требует решительного ответа. Эта кампания дальнобойных ударов по России своих целей достигает. По крайней мере, я исхожу из того, что цель кампании – вызвать вот такие волнения в обществе, недовольство текущей обстановкой. Повлияет ли это на скорейшее окончание войны, на возможные переговоры? Честно говоря, сомневаюсь. На линию фронта это точно не влияет. Хотя украинское командование делает большую ставку на эти удары. И вот даже создали внутри ВСУ командование дальнобойного влияния на Россию. Получается страшный кровавый обмен. Дефицит бензина по всей России в обмен на ракеты по жилым домам в Киеве. И ставка на то, кто дольше выстоит в этой воздушной битве, которая якобы решит исход войны, как сказал Зеленский. Прежде чем мы поговорим о том, какая помощь Украине требуется вот прямо сейчас, давайте прервемся на короткую рекламу. Согласно статистическим данным, сейчас от 2 до 3 миллионов россиян имеют право на гражданство Израиля по корням. И многие об этом даже не знают, ведь еврейские корни на протяжении десятков лет было принято скрывать. Проверьте свою родословную. Есть организации, которые не только помогают с гражданством, но также находят документы в архивах на территориях разных стран. Например, ИКЦ. У них есть собственный архивный отдел и огромный опыт, наработанный с тысячами клиентов. Если окажется, что вы имеете право на репатриацию в Израиль, то вместе с гражданством вы можете получить доступ и к передовой медицине, и к сильному заграну, который позволит въезжать без визы в 160 стран мира, Европу в том числе, а также к развитой финансовой системе Израиля, к банковским услугам, инвестиционным инструментам. Паспорт Израиля будет и у ваших детей, и у внуков, в отличие от золотых паспортов и ВНЖ, которые чуть что могут отозвать. Гражданство Израиля за 50 лет не отзывали ни разу. При этом вам не нужно будет учить иврит, служить в армии и постоянно жить в стране. Можно просто пользоваться преимуществами. Единственная загвоздка, чтобы получить гражданство Израиля самостоятельно, придется нехило попотеть. Изучить правила, понять, как строить диалог с консулом, что редко получается с первого раза, если вы подаетесь сами. А в очередях в консульстве вам порекомендуют в следующий раз обратиться к ИКЦ. Компания поможет сделать процесс быстрым и комфортным и пройти проверку сразу. Ее специалисты помогут подготовить документы, даже в самом Израиле сопроводят на получение паспорта. А в договоре будет прописана гарантия, что вы этот паспорт получите. Связаться с ИКЦ можно по ссылке в описании. Разобраться, можете ли вы репатриироваться и записаться на проверку корней или на консультацию насчет процесса получения гражданства. Украине сейчас очень требуется помощь силами противовоздушной обороны. Одна из главных тем – локализация производства ракет-комплекса «Патриот» в Украине. Признаюсь честно, Трамп меня несколько удивил. Хотя он человек непредсказуемый, но все равно я думал, что по такой важной американской военной технологии он дипломатично сольется, ответив что-то вроде «ну я посмотрю, что мы можем сделать по этому поводу, обсужу с Пентагоном». Но нет, он на вопрос журналиста прямо ответил, что США дадут добро Украине на локальное производство патриотов. Это может еще 10 раз поменяться, потому что Трамп любит разбрасываться громкими заявлениями, даже не пытаясь оценить, какие сложности могут стоять за такими решениями. Тем более, что в своем ответе он прямо сказал, что компания-производитель ракет Patriot пока что сама не знает о решении Трампа. В любом случае,
У меня нет сомнений, что это работа на далекую перспективу. Создание конвейерной линии или целевого завода, строительство цехов, обучение персонала, согласование экспортных лицензий – все это займет в лучшем случае год, а скорее даже больше. У Японии начало производства ракет ПАК-3 комплекса Patriot заняло несколько лет, от момента получения лицензии до выпуска первых ракет. Германия получила лицензию на производство ракет ПАК-2 GEM-T еще в 2022 году. И только в конце этого года ожидается, что они выпустят первые ракеты. Некоторые мне отвечали, что в Украине, наверное, все же будет это быстрее. Сделают просто сборку готовых компонентов. Но бутылочное горлышко ведь не в сборочных цехах. Если бы проблема была в нехватке сборочных конвейерных линий, то Lockheed Martin давно бы быстро построили еще несколько цехов и зарабатывали бы в разы больше денег. Потому что спрос на Patriot, особенно в этом году, огромный. Бутылочное горлышко в головках самонаведения ракет Patriot, которые производит компания Boeing. Быстро делать корпуса ракет, боевые части и даже двигатели – не такая большая проблема. Все упирается в головки самонаведения. Отдельно я хочу отметить, что в контексте противовоздушной обороны именно уничтожение воздушной цели – это простая задача. Неважно, будь то маленький FPV-дрон, пытающийся атаковать танк, будь то шахед или лютый, летящий по объектам в тылу, будь то крылатые ракеты «Фламинго» или «Калибр», будь то баллистические ракеты, будь то вертолет или самолеты, именно взорвать их в полете довольно-таки просто. Главная сложность противовоздушной обороны заключается в обнаружении воздушной цели, наведении и прицеливании на нее. Если вот эта часть у вас получается хорошо, то дальше уничтожить цель будет проще простого. Поэтому важны радары, сенсоры, мониторинг воздушной обстановки и головки самонаведения. Можно ли локализовать в Украине производство головок самонаведения от Patriot? Нет, Соединенные Штаты на такое не пошли даже с Японией. Американские партнеры, занятые в производстве Patriot, получают уже готовые головки самонаведения и ставят их на произведенные у себя ракеты. Кстати, именно поэтому Япония производит всего лишь 30 ракет ПАК-3 в год. Учитывая их промышленность, они могли бы производить сильно больше. Но нет такого темпа производства головок самонаведения, и нечем их заменить. Нет какого-то своего совместимого аналога. Кстати, вполне возможно, что головки самонаведения являются еще одним фактором, ограничивающим масштаб производства украинских ракет «Фламинго». Не только двигатели АИ-25. На днях я встретил информацию, что компания Firepoint, оказывается, использует систему наведения от французской компании Safran Electronics. Продолжается объявленная Зеленским в конце июня 40-дневная операция СБУ по принуждению России к прекращению войны. Если я все правильно посчитал, то вроде как получается, что дедлайн по ней будет 4 августа. В прошлый понедельник было много новостей о том, что на федеральной трассе в Мурманской области останавливают и досматривают весь транспорт, который следует в сторону Мурманска. При этом вдоль трассы отключили мобильный интернет, а грузовики в принципе не пускали в область. Затем на этой неделе в Кемерово ограничили проезд грузовиков, боясь атак дронов, повторения операции «Паутина». И вот вчера ФСБ отчиталось, что они обнаружили целый склад беспилотников, который планировалось использовать для атаки на аэродром Ростов-Центральный. Я посмотрел их видео, в принципе, выглядит правдоподобно. Беспилотники не бутафорские. Мы такие боевые FPV-дроны встречали много. В отчете также показывают, как с плат этих беспилотников снимают флеш-память и считывают с нее записанные данные. По ним понимают, что целью был аэродром Ростов-Центральный, что беспилотники должны были действовать целым роем, определяя друг друга по цветовой индикации, а наводиться на цель должны были автономно, без удаленной связи. Аэродром Ростов-Центральный действительно является важным военным хабом, поэтому понятен его выбор в качестве цели. Похоже, что украинские спецслужбы действительно пытаются повторить операцию «Паутина». Напомним, что в начале июня появилась информация о сетках, которые установили над парковкой на трассе в 9 километрах от резиденции Путина на Валдае. И многие тогда комментировали это рассуждениями о том, насколько бесполезны сетки для защиты грузовиков от атак беспилотников. Что если беспилотник захочет атаковать грузовик, то он достаточно просто пробьет эту сетку. А я же говорил, что ровно наоборот, эти сетки установили, чтобы защититься от грузовиков, которые потенциально могут привести беспилотники. Вспомните, как проходила операция «Паутина». Были наняты случайные дальнобойщики, которым сделали заказ отвезти бытовки по конкретным координатам. Там на месте припарковаться, набрать такой-то телефонный номер клиента
после чего он скажет, куда везти бытовку дальше. Грузовики приезжали, естественно, они вставали не посреди дороги, а как раз таки на таких парковках, после чего крыша бытовки отбрасывалась, и из скрытой полости взлетали беспилотники. Вот ровно для защиты от таких действий и установили сетку над парковкой на трассе около резиденции Путина. Чтобы, если приедет такой грузовик с бытовкой и запаркуется, то взлетающему беспилотнику помешает сетка. Много на этой неделе было ударов по танкерам в Азовском море. Не все из них везут бензин в Крым. Какие-то везли мазут, какие-то газовый конденсат, какие-то судовое топливо. Но цель вся та же – сделать Крым максимально непригодным для проживания или нахождения в нем. Почти в каждой видеоподборке командующего сил беспилотных систем Украины Роберта Броуди также демонстрируется множество ударов по энергоподстанциям в Крыму, что порой приводит к блэкаутам. А это, в свою очередь, влияет также и на водоснабжение. Уже почти 2 месяца идут удары по сухопутному коридору в Крым. Компания Middle Strike дронов с ударами по логистике. А началась она в середине мая. На снабжение Крыма это, безусловно, влияет. А вот на фронт практически нет. Появилась новая статья «Украинская правда», в которой они поговорили с украинскими военными на передовой. В этом материале только один человек, представитель украинской разведки, сказал, что эффект на войну есть, и он заметный. Все остальные украинские военные сказали, что практически ничего не поменялось. Никакого влияния на боевые действия не видно. Да, я понимаю, что можно очень тенденциозно подобрать такие комментарии, чтобы получилась нужная вам картинка. Плюс надо учитывать, что люди, находящиеся на передовой, они в постоянном стрессе, они устали, поглощены бурлящими эмоциями, поэтому они склонны многие моменты перекручивать. Ровно то же самое мы видим и в комментариях российских военных с передовой, которые любят собирать Ваня Филиппов. Но есть и объективные факторы, по которым видно, что влияние на боевые действия эта кампания, по крайней мере пока что, не оказала. Когда меня спрашивали про удары по сухопутному коридору в Крым, я каждый раз говорил, что если это и повлияет на какие-то участки фронта, то только на Херсонскую область, а также запад Запорожской области. Потому что остальные участки фронта снабжаются другими маршрутами. Мы в последние дни видим особенно активные обстрелы российскими FPV-дронами города Херсон и Херсонской области. Хотя, казалось бы, такие удары требуют постоянного снабжения, подвоза новых беспилотников, боеприпасов к ним. И все это везется либо из Крыма, либо по сухопутному коридору. Но вот почти за 2 месяца это никак не повлияло на удары. Они даже усиливаются. Аналогично с кампанией ударов по НПЗ, которая длится больше года. И с топливным кризисом, который ощущается по всей России сейчас. На мои комментарии про то, что военная техника работает на дизтопливе, а с ним дефицита нет, вы любите отвечать, что бензин требуется для мотоциклов, для буханок, НИФ и тем более генераторов на передовой, от которых заряжают беспилотники. И вот, пожалуйста, мало того, что есть жесткий дефицит бензина по всей стране, так еще и должно быть сложно, практически невозможно довести его до оккупированной части Херсонской области. Ведь вы же говорили про огневой контроль над сухопутным коридором. Любили говорить про остров Крым. А в итоге конкретно у военных никаких проблем с этим нету. Кампания ударов по НПЗ и дорогам снабжения достигает своего успеха. Но этот успех именно что политический, социальный, а не военный. Похожим образом на днях высказался и бывший главнокомандующий ВСУ, а ныне посол Украины Валерий Залужный, который подчеркнул, что такие тактические победы важны, но они не меняют картину войны в целом. Поэтому фантазии о скором окончании войны, о неком переломе и перехвате инициативы, они только вводят в заблуждение, создают несбыточные ожидания. Такие вот новости у нас были на этой неделе. Увидимся с вами в следующие выходные. Пока.